Луми и Снежная королева. Зима, которая пришла слишком рано. В древнем лесу никогда не было такой ранней зимы. Луми проснулась и увидела, что все покрыто инеем. Деревья гнулись под тяжестью снега, а светлячки замерли в ледяных кристаллах. Шорох снега под лапами звучал, как хруст стекла. «Где все?» Луми тревожно огляделась. Барсук Торг всегда встречал ее утром, но его нора была пустой. Бельчонок Реми тоже исчез, а ручеек, в котором он мыл орешки, превратился в ледяную дорожку. Холодный ветер свистел в ушах, а лапы Луми дрожали от страха. И тут из снежного вихря появился олень с серебристой шерстью. Его рога блестели, как ледяные звезды. «Зимняя королева пробудилась, и она не хочет уходить», — сказал он. Его голос был мягким, но в нем звучало беспокойство. «Я могу показать тебе дорогу к ее дворцу», — добавил он. «Но будь осторожна, ее сердце холоднее льда». Путь в Снежное королевство. Луми не могла оставить друзей в беде, поэтому последовала за оленем. Они шли через замерзшие тропы, миновали ледяные мосты и пробирались сквозь вьюгу. Снежинки кружились вокруг, царапая нос Луми, а лапы оставляли следы в глубоком снегу. Тайна замерзшего леса. Вскоре они оказались у ледяного дворца. Стены переливались, как лунные снежинки, а внутри, на ледяном троне, сидела Снежная королева. Ее плащ был сделан из снежных кристаллов, а глаза блестели, как лед. «Я не отпущу зиму», — сказала королева. Луми шагнула вперед. «Почему?» — спросила она, ее голос дрожал от холода. «Потому что лес не ценит моей красоты», — ответила королева. Ее голос стал мягче. «Они ждали, когда я уйду, как будто я просто гость, а не часть этого мира». Луми почувствовала, как что-то кольнуло ее в сердце. Не холод, а тоска королевы, застывшая, как лед. Луми вдруг осознала: королева не мстила, она боялась быть ненужной. Луми задумалась, как сделать так, чтобы Снежная королева не исчезала вместе со снегом, а оставалась частью леса в любое время года. «Ты можешь не уходить, а менять свою форму», — предложила она. «Весной ты будешь легким морозцем на рассвете, который рисует узоры на первой траве. Летом — прохладным ветерком, что спасает от зноя. Осенью — утренним туманом и первым инеем на листьях. И только зимой ты снова будешь королевой снегов». Глаза королевы засверкали, в них отразилась надежда. Она протянула руку, и легкие снежинки поднялись в воздух, но уже не холодили, а мягко кружились в теплом свете. «Я всегда буду частью леса, и он всегда будет помнить меня. Всегда!» — улыбнулась Луми. В этот миг лед начал таять, превращаясь в серебряные капли, которые растворялись в воздухе, оставляя лесу частичку Зимней королевы в любое время года. Весна всегда возвращается. Лед начал таять, и снег превратился в теплые капли. Светлячки снова вспыхнули, а друзья Луми проснулись от ледяного сна. «Теперь ты всегда будешь частью леса», — сказала Луми королеве. Зимняя королева подняла руку, и последняя снежинка легла на нос Луми. «Я вернусь», — тихо сказала она, исчезая в рассвете весны. Продолжение следует. Иногда весна начинается с одной улыбки. Спасибо, что улыбнулись вместе с Луми. Подпишитесь, чтобы не пропустить следующую историю.